Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон. Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Чем удивит вас судьба? Загадайте, пожалуйста, на себя, на судьбу, на свое удивление. Ну и главное, загадайте, пожалуйста, свой срок. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, ну будет чему удивиться. Здесь и не одно событие, и не одно удивление вас ждет. Знаете, жизнь ваша меняется. И придет тот час, придет то время, когда вы будете в постоянном таком удивлении ходить и всему прям, что это, как это может быть? Да, мурашки будут бегать просто табунами, взад и вперед. Да. Чувствовать себя ребенком будете, ребенком. Все будет удивлять, многое поменяется в вашей жизни. Мои хорошие, отсыпка у нас общая, пожалуйста, об этом не забывайте. Чужого не берите, но и свое не пропускайте. В загаданный вами срок первое удивление. Очень отвратительного характера человек. Не только, кстати, характер, но и поведение такое же точно. Человек как-то особо сильно в последнее время злобствует в вашу сторону. Этот человек поменяет свое отношение к вам, в корне поменяет. Из злобного, агрессивного, который прям на дух вас не переносит, и при каждой встрече на вас чуть ли не кидается, да, вот с агрессией, вдруг превратится в такого милого, доброго и во всем положительного человека. Человек, который пытается услужить вам, да, человек, который пытается там максимально для вас что-то хорошего делать. Вы просто глазам своим не поверите. Это будет настолько мурашить. И вы будете прям искать ответ, почему человек так сильно в мою сторону поменялся. А я вам так скажу, у этого человека откроются глаза не только на вас, но и на себя самого, либо на себя саму, если это женщина. Да, человек вот поймет, как неправильно живет, как сильно агрессивит, как много зла творит, как обижает невинных. И вас обижает, может быть, еще кого-то обижает. Да, человек начнет меняться, человека действительно осенит, что я живу неправильно, я грешу, я как в порочном кругу нахожусь, да, я обижаю хороших людей, и нет мне за это прощения, я должна максимально исправиться. Но если вы женщина, а вас обижал мужчина, ну, допустим, начальник на работе, какой-нибудь там, не знаю, служащий, клерк, может быть, сосед вас обижал, то выяснится, что этот мужчина в вас влюблен. Ну, в прямом смысле слова, да, в вас влюблен. Человек будет максимально меняться из такого жесткого, холодного в теплого и положительного. Признается вам в своих чувствах. Ну, а если, допустим, это кто-то из близких, либо женщина и женщина, то человек прям признает все свои ошибки, будет просить у вас прощения. Ну, сказать, что вы удивлены, ничего не сказать. Вы будете шокированы, мои хорошие, вот такой переменой в человеке. Сразу разворот на 180 градусов. Причем это произойдет как-то, знаете, одним днем. Одним днем произойдет, мгновенно. Сложно будет поверить этому человеку, но человек действительно меняется. Меняется в лучшую сторону. Так, еще удивляться вы будете событиям, связанным с работой, с вашим бизнесом. Знаете, как я вижу? Я вижу, что вы со всех сил стараетесь там каждую копеечку заработать. Вам тяжело,
но вы все равно дело свое не бросаете, вы его продолжаете. Вижу, что с вами очень несправедливо поступают. Даже если вы хозяйка, хозяин собственного бизнеса, все равно вот какие-то люди несправедливо поступают, либо законы несправедливые. Как-то, знаете, все против вас. Все против вас. И вот идет момент, когда у вас просто руки опускаются, и вы думаете, ну, я больше не могу. Я больше не могу терпеть там самодура начальника. Я не могу терпеть там агрессивный коллектив. Я не могу терпеть жесткую нечестную конкуренцию в бизнесе, например. Да? Там, клиенты не интересуются мной, моим товаром, моими предложениями. Ну, просто не могу, да, все, я вымотан физически и морально опустошенный человек. И вот в момент, когда вы начинаете опускать руки, ну, как сдаетесь, да, все, не могу, больше сил нет, идет какой-то прорывной просто момент. И именно в этот момент вас начинают повышать вам зарплату, переводить на какие-то другие, там, не знаю, участки, другие, может быть, как отделы, в другие офисы. Клиенты начинают ломиться в ваши двери, там телефон постоянно трезвонит, там куча заказов. То есть какой-то аврал происходит, какие-то безумные моменты. Знаете, что я вижу? Я вижу, что вас, скорее всего, сглазили, либо вам что-то вот прям силой пожелали. И вот то, что вам пожелали, либо вот этот сглаз, он на вас лег таким темным покрывалом. Видите ангела? Ангел своим крылом с вас это темное покрывало снимает, освобождает вас от темной энергетики, от этого глаза, от этих всех проклятий, пожеланий. И вы в один момент от жизни получаете все и сразу. Да, я вижу, у вас светятся глаза. Действительно светятся глаза. Сразу передумаете. Увольняться передумаете. Может быть, там переходить куда-то передумаете, бизнес закрывать передумаете. Ну, вплоть до того, что вы, например, там вечером в таком ужасном, разбитом состоянии думаете, все, с меня хватит, я все заканчиваю. А утром вы просыпаетесь, и вам уже все тут предлагают, и клиенты там над вами уже стоят, топчатся. Понимаете, в таком ключе идет информация. Вы не получали своего, либо наоборот терпели какие-то удары из-за того, что на вас был какой-то негатив. Ангел крылом негатив снимает. Может быть, вы чистки делали, да, накануне делали, либо сейчас делаете. Возможно, вы к кому-то из специалистов обращались. Но это же все не сразу работает. И время должно проходить, и, опять же, накопительный эффект, он тоже здесь участвует. Ну, в общем, проснетесь вы известным, популярным, востребованным человеком, успешным человеком проснетесь. Очень замечательный момент. Так, идем дальше. От взрослой женщины, в возрасте женщина, придут просто какие-то невероятные новости. Эта женщина может быть вашей мамой, вашей знакомой, родственницей вашей может быть. От нее новости придут. Безумно прекрасные новости. Здесь что-то небывалое. У нее там все так хорошо получится, либо наладится, либо она там исцелится, либо для нее кто-то что-то сделает. Вы за эту женщину будете радоваться гораздо больше, чем сами за себя радуетесь. Сердечко прям согреется. Еще будете удивляться тому, как эта женщина одна, например, да, в таком-то возрасте смогла побороть там тяжелое заболевание, либо смогла для себя добиться чего-то хорошего, может быть, какой-то помощи, поддержки, каких-то улучшенных условий. Но эта женщина явно вам не чужая, вы к ней очень хорошо относитесь, с любовью относитесь. И за нее будете очень рады. Сейчас вы за эту женщину очень сильно переживаете, но ничем помочь ей не можете. Вы бы, конечно, помогли, но нечем помочь. А вот загаданный срок, я вижу, что вы за нее безумно рады. Да? У нее там все случилось, решилось, все улучшилось. Так, еще с вами кто-то поделится личной информацией, личным секретом. Женщина либо мужчина вам о чем-то расскажет, о чем-то таком сложном и тяжелом. И
С одной стороны, может быть, вы и интересовались, и хотели бы узнать больше об этом человеке, подробности там, о прошлом, о настоящем. Но когда этот человек с вами поделится, вы прям почувствуете, что это тяжело. Да? Тяжело принять эту информацию, тяжело поддерживать прежние взаимоотношения с этим человеком. Здесь как что-то поменяется между вами. Вы как осторожнее, что ли, станете с этим человеком. Вас, во-первых, удивит, что человек открыл перед вами душу и сердце, да, вот о себе лично рассказал. А во второй момент вы так и скажете: ничего себе, никогда бы не подумала. И мы разные, да, мы очень разные, хотя внешне, либо ранее казалось, что мы похожи, теперь я понимаю, что мы абсолютно разные. И вы потихонечку начнете от этого человека дистанцироваться, да, дистанцироваться. Что-то прям такое скандальное, либо, может быть, противозаконное, но человек вам расскажет о себе, и вы начнете дистанцироваться. И это, кстати, правильно, очень-очень правильно. То ли у вас это чувство самосохранения, да, начнет там во все колокола бить. Не одним днем, но постепенно вы начинаете от человека отдаляться. Кстати, у кого-то из женщин так отыграется. Мужчина, который, он не с вами, либо он то с вами, то не с вами. Вы очень сильно за него переживаете, по его поводу переживаете, думаете: как так, да, как так, почему он со мной играет, почему он то пришел, то ушел. И тут он вам рассказывает, что оказывается, я там женат, и у меня там 5 детей или больше детей, плюс там кредиты, долги, там я сидел, еще что-то негативное делал, и вы такая: ничего себе, да зачем ты мне такой нужен? И вы начинаете от него отдаляться. Раньше вы переживали по его поводу, а теперь вы переживаете, как бы вам быстрее от него отдалиться. Во благо, это во благо, в любом случае во благо. Здесь шок, вот реально шок, тяжелая правда и шок. Так, с левой стороны огромный зонт над вами раскрывает малознакомый вам человек. Огромный зонт. Под этим зонтом, 10 человек может спрятаться. Человек как будто бы вам обещает защиту, покровительство, участие, помощь, продвижение. Вы так этому обрадуетесь. С одной стороны, вы очень рады, что вам помогают, покровительствуют, а с другой стороны, вы человек очень скромный и будете себя, как неудобно чувствовать, да, не в своей тарелке. Значит, мои хорошие, скромность скромностью, но вам нужно жить, да, жить здесь и сейчас. Опять же, у кого-то дети есть. Нужно пользоваться моментом. И если вам предлагают, за грех от этого отказываться. Совершенно незнакомый человек, либо очень мало знакомый человек над вами этот огромный зонт раскрывает. Так, с левой стороны у вас выходит маленький козленок. Возможно, кто-то из младших, да, дети, внуки, либо младшие вас по возрасту люди, к кому вы относитесь как к ребенку, да, допустим, там, младший брат, младшая сестра. Смотрите, козленок козленком, но рожки уже есть. Ваш близкий человек, ребенок, сможет себя отстоять, либо сможет для себя чего-то хорошего добиться. У вас глаза вот такие огромные, круглые становятся, вы поверить в это не можете. Для вас это ребенок. Что ребенок может в этом сложном, огромном мире? А ваш сможет. Что-то вот прям очень-очень сильно хорошее этот ваш ребенок, младший родственник, для себя получает, добивается. Какие-то прекрасные результаты, какой-то прорывной момент. Даже вы в самых смелых мечтах об этом не думали и не мечтали. А ваш ребенок, либо ваш младший родственник это сам себе получает, да, добивается, берет от жизни это. Удивит, так удивит. Я бы даже сказала, ошарашит. Вот таким вот моментом. Вы, может быть, даже сразу в это не поверите, а потом, когда проверите, вот тогда вы воистину удивитесь. Но молодец, молодец. Замечательного ребенка вы воспитали, либо замечательных внуков вы воспитали. Но это очень хорошее предсказание. Здесь еще и перспектива, и ближайшая, отдаленная. Тут много еще сюрпризиков будет от этого маленького козленка. Так, идем дальше. Человек на букву Н очень сильно вас разочарует.
разочарует в сложный момент. Человек выберет себя, выберет свои интересы и вам прямо так в глаза и скажет: ты извини, мы хоть с тобой там и друзья, либо коллеги, либо соседи, но мне моя шкурка ближе к телу. Вы аж вот так руками всплеснете, скажете: кто бы мог подумать, да? Кто бы мог подумать. Неприятно удивит, неприятно. Но человек скажет правду. С одной стороны, вы немножко обидитесь, потом на досуге подумаете и скажете: ну, человек сказал мне правду, не стал лукавить, не стал ходить вокруг да около, там, что-то там обманывать, перекручивать, да, честно сказал. Ну, все, приму к сведению. Вы даже этого человека со временем уважать станете, да, за его честную прямую позицию. Это может быть как мужчина, так и женщина. Так, в очень сложной задаче, либо в неразрешимой задаче вы поставите галочку. То есть вы это сделаете. Честно скажу, будет сложно. Прям очень сложно. Даже вот до надрыва будет сложно. Но вы это сделаете. Тут ваш бойцовский характер даст о себе знать. Придет такой момент, знаете, называется отчаяние, когда вы так за голову хватаетесь и думаете: это невозможно. И тут же внутри вам что-то прошепчет: да что, серьезно? Мы что, сдадимся? Нет, нет, этому не бывать. И у вас как второе дыхание открывается, и вы тут и рвете, и кромсаете, и идете, и карабкаетесь, и галочку ставите. С чем-то справитесь. Справитесь, и в глазах людей, которые знают вас, вашу ситуацию, ну, героем станете, героиней станете. Вами откровенно будут восхищаться. Ну, галочку очень жирную, кстати, вы ставите. Как, знаете, вот прям роспись такая: вот я это сделала, я этого добился. Так, выше мужчина женщину на руки берет. Смотрите, какая шикарная картинка. Ах, это не просто удивление, это счастье. Счастье в квадрате, в кубе, в n степени. Мужчина. Я так понимаю, что вы от этого мужчины уже ничего не ждете. Смирились с тем, как он себя ведет, либо как он относится, как он видит будущее, как он по жизни живет. И думаете: ну, есть как есть, да, ну что я могу сделать? Вот такой вот он человек. Вообще от него ничего не ждете. Раньше, может быть, мечтали о чем-то, что-то просили его сделать, либо там поменяться просили. Может быть, ждали, пока же он там наконец-таки разродится на предложения, на какие-то серьезные моменты. Но время шло, и ваше разочарование все больше и больше становилось. А в какой-то момент вы просто приняли эту ситуацию, как будто бы смирились и сказали: ну, вот такой вот он человек, что я могу? Либо как принимать таким, как есть, либо прощаться. Но прощаться вы явно не хотите, либо не получается попрощаться. Все в жизни бывает. Вы махнули рукой, вы ничего не ждете, а мужчина-то вас на руки схватит, а мужчина-то на утке стоит, а лошадка, вот смотрите, к нему бежит. Здесь мужчина явно прорвется. У одних отыграется, что мужчина долго не делал вам предложение руки и сердца. Сделает. Мужчина долго не совершал каких-то серьезных, достаточно фундаментальных поступков. Пойдет на это. У третьих мужчина, может быть, ничем не занимался, просто так жил, как бабочка-однодневка. Там работу найдет, либо бизнес откроет и начнет меняться. У кого-то мужчина беспробудно пил. Завяжет. Понимаете, вы все разные, но вот здесь показывают, что человек начинает новую жизнь. И вас хватает на руки. То есть тем самым вас удивляет. Если раньше вы на себе этого человека тащили, теперь все, вы меняетесь местами. Теперь он вас будет носить на руках. Не тащить, да, как вы его волоком, а именно носить на руках, чтобы вам было и легко, и приятно, да, и чтобы вы себя счастливо чувствовали. Здесь мужчина очень удивит. Вы будете на него смотреть, слушать его и прям, чтоб не сглазить, да, даже ничего говорить не будете, чтоб не сглазить. Никому ничего говорить не будете. Ну, потому что вы его хорошо знаете, и вам настолько тяжело будет поверить, что он действительно меняется, что вы будете об этом помалкивать до поры до времени. Но тут мужчина очень сильно удивит.
Так, и еще показывают 20 число. 20 числа либо этого месяца, либо следующего месяца что-то серьезное произойдет, что-то, что даст вам возможность, либо уже конкретно, да, событие, которое улучшает качество вашей жизни. Опять же, вы все разные, что угодно может быть. Кто-то получит помощь, субсидию, кто-то приобретет, может быть, какие-то полезные, нужные гаджеты для дома, кто-то мебель обновит, может быть, вам кто-то приобретет эту мебель. Но вот что-то хорошее, что влияет на качество жизни, вернее, улучшает качество жизни. 20 число этого месяца, либо следующего. Прекрасное событие, опять же, вы не ждете, не надеетесь, либо вам кажется, что это невозможно, но это точно произойдет. И именно с вами произойдет. Так, еще один момент. Здесь человек в клетке, но это не вы. Это не вы. Кто-то был в клетке, кто дорог вам. Тот, кто в клетке находился, свободу получает. Свободу. Выпорхнет птичка из клетки. А тот, кто в клетке держал эту птичку, у этого человека другая жизнь начинается, другая дорога для этого человека открывается. В обратную сторону, в противоположную, даже не в обратную, в противоположную сторону. А птичка-то к вам полетит. С очень хорошими и добрыми новостями, что вот я свободна, теперь все хорошо, нет никаких ни помех, ни преград для нас двоих. Да, клетка открыта, птичка вылетает. А тот, кто держал в клетке, совершенно в другую сторону начинает двигаться. А здесь и треугольник может отыграться, да, когда любимого человека удерживали разными там шантажами, абьюзом, может быть, даже магией. Либо как какие-то проблемы очень серьезные, проблемы, угрозы, может быть, какой-то проблемы. Может, действительно человека арестовали, да, как будто бы в клетке находился. И так может отыграться. Но клетка открыта, и птичка выпорхнула и летит к вам. Тоже прекрасное и доброе событие. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.